Ну как ты можешь так делать? Ну, я не знаю, конечно. Наказания у вас такие компрометирующие. Классный татуировщик, пойду к нему. Как так? Как так? Что за лейбл вообще? Блин, я замужем вообще. Ребята, всем привет! Меня зовут Паша, это канал Папаянчика, и вы на шоу Без слов. Поехали, go, go, go! Сегодня у нас необычные гости, музыкальные исполнители. Справа от меня Люси, просто Люся, как я ее обычно называю. Автор популярной песни «Дороже золота». Если вы ее еще не слушали, обязательно послушайте. Слева Бизи, в народе Дима. Привет, Дима. Здорово. Бизи и Дима, как хотите. Кстати, хотел сразу отметить, прежде чем мы начнем, у Димы есть очень классная песня, которую я переслушиваю каждый день и которую я хочу порекомендовать нашим зрителям. Трек называется «Улыбнись». Дима, улыбнись вот туда. Сейчас мы начинаем, у нас первый раунд. Поехали! В первом раунде мы играем в классическую игру «Шоу без слов», которую вы можете увидеть в предыдущих наших выпусках. Мы берем мои наушнички, я одеваю их по очереди Люси и Диме, и они, слушая трек, должны будут объяснить простое слово на губах. Нельзя использовать жестикуляцию и говорить вслух, потому что наш Грозный или я сегодня в качестве рэпера будет отслеживать все махинации и свистеть в этот свисток. Также у него тут есть карточки. Ты ими выдаешь наказание. Все, держи. Кто же будет первый? Вы можете уступить, либо просто сыграть в камень, ножницы, бумагу. Ну, конечно. Уступишь, конечно, да? Конечно. Да, держи. Я буду первой угадывать. Так, Дима, бери, вытаскивай слово, никому не говори, вслух не говори. Поехали. Совесть. Совестный. Совесть. Совесть правильно в начале? Нет? Советница. Совещание. Отлично. Вы успешно справились с первым заданием. Давай теперь наушнички Диме. Сейчас проверим, насколько Дима не забыл нашу игру. Все, поехали. Клавиатура. Как так? Как так? Жопа, косяк. За 9 секунд Дима справился, отлично, первый раунд мы прошли. Ну что туда, едем дальше. У нас есть 3 коробочки. Сейчас каждый из участников выберет одну из них, где будет написана часть тела Ильи. Это нога, рука, либо спина. И на ней нарисовать то словосочетание, которое я загадаю. Итак, я раскладываю наши лотерейные коробочки, так сказать. Отмывать потом мы тоже его Не, будем? мы Илюху не будем отмывать. Это при желании. Вы можете сейчас выбрать, кто будет первый. В принципе, мы уже... Я, как всегда, уступаю. Рисуй. Дима будет рисовать. Отлично. Давайте выберем, на чем же будет он рисовать. Люся, думаю, А я ему должна выбрать? давай. По-моему, я самое сложное выбрала. Да. Рука. Рука. Раз, два, три, поехали. Тут делов-то чик, смотри, оп. Домик, дом, Вот. сарай, пристройка, что-то. Колеса, дом на колесах. Да, отлично. Классный татуировщик, пойду к нему. Мы переходим теперь к Диме. Дима, выбирай. Чё? Нога. Ну! Наколи мне кольщик. Я вот так вот хорошо смотрю. Раз, два, три, поехали. Это что за будет лейбл непросто. вообще? Это прям Это какой-то смайлик, Паш. нога. 10. Тынь, волна по воде, 7, по льду. 6, Каток. 4, 3, Хоккей. 2, 1. Все. Наказание в студию! Горячий лед. Горячий. Если бы я с таким хоть раз сталкивался. Ну, я думаю, надо было как-то Надо было рисовать кубик льда в Да. стакане. Итак, у нас наказание следующего вида. Мы цепляем на Диму вот эту вот конфетку в верхней части его тела. Люся должна будет закрытыми глазами ее найти. Без слов. И Люся. без глаз. Да. Дима, вставай. Сейчас мы тебе ее куда-нибудь прикрепим. Вот так. тут где-то Дима. Раз, два, три, поехали. Блин, я замужем вообще. Выше, выше, выше. Ты не А подсказывай, что, спиной можно крутить? Ну, там уже Да. это, там уже заодно замужем. Куда вы Ну, она точно в прицепили? верхней части.
Мне кажется, его глаза очень красивые, но Оп, еще. оп, смотри, нашла. Испытание пройдено успешно. Ну, я Переходите не к третьему знаю, раунду. конечно, наказания у вас такие компрометирующие. А можно мужу в любви признаться? Дима, я тебя люблю.